Начинаем. Сутки тишины, никаких внезапных звуков. Я уже молчу. Я молчу заранее. Я молчу с запасом. Я подойду к миске, как ниндзя. Смотри, ни звука. Если звякнет, начинаем заново. Теперь коридор. Там эхо. Там все слышно. Я буду антиэхо. Я буду мягкая по полу. Мячик лежит и зовет меня. Игрушка не зовет. Это ты зовешься. Терпи. Фиксируем. Сутки тишины. Идет хорошо. Я горжусь собой так тихо, что это почти не слышно. Я выдержала уже много минут. Это почти сутки, да? Это только начало. Но ты молодец. Продолжаем. Замри. Я замерла. Води. Это снова коробка? Или бабушка? Или малышка? Не фантазируй. Сначала слушаем, потом действуем.